ГП-25 «Костер» – однозарядный 40-миллиметровый подствольный гранатомет, предназначен для уничтожения открытой живой силы, а также живой силы, находящейся в открытых окопах, траншеях и на обратных скатах местности. Гранатомет применяется в комплексе с 7,62 мм и 5,45 мм автоматами Калашникова, АКМ, АК-74, АК-12. Относится к подствольным, дульнозарядным нарезным системам. ГП-25 «Костер» разработан в конце 70-х годов оружейниками Тульского конструкторского бюро. Боевым крещением этого гранатомета стала афганская война, во время которой ГП-25 показал себя надежным и эффективным оружием. После этого были многочисленные конфликты на постсоветском пространстве, в том числе и две чеченские кампании. В настоящее время подствольный гранатомет ГП-25 активно используется всеми сторонами гражданского конфликта в Сирии. ГП-25 был принят на вооружение в 1978 году. Тогда же началось его серийное производство. Это оружие до сих пор находится в эксплуатации российской армии. Выпуск гранатомета продолжается и в наши дни. В конце 80-х годов была разработана более совершенная версия гранатомета ГП-30 с меньшей массой и более простой конструкцией. История создания. Хорошо всем известные реактивные гранатометы стали активно использоваться в период Второй мировой войны. Очень быстро они зарекомендовали себя в качестве простого и эффективного противотанкового оружия. Однако оно плохо подходило для борьбы с пехотой противника. Предшественниками современных подствольных гранатометов можно считать так называемые винтовочные гранаты, которые появились в канун Первой мировой войны. Хотя идея использования штатного огнестрельного оружия пехотинца для метания ручных гранат гораздо старше. Еще в 18 столетии были придуманы специальные воронки, которые надевались на ствол мушкетов. С их помощью в гущу войск противника забрасывались различные взрывоопасные предметы. Чаще всего подобное оружие использовалось при обороне крепостей их гарнизонами. Во время Первой мировой войны ручная граната стала одним из основных средств поражения живой силы противника как в наступлении, так и в обороне. Во время позиционных боев окопы противоборствующих сторон нередко находились на расстоянии броска ручной гранаты. Поэтому солдаты стали придумывать различные способы, как бросить гранату дальше и точнее. Первоначально использовались различные катапульты. Однако очень скоро им на смену пришли винтовочные гранаты. Еще одной причиной появления этого оружия стала мертвая зона между максимальной дальностью использования ручных гранат, примерно 50 метров, и минимальной дистанцией минометного огня от 150 метров. Подавить вражеские огневые точки в этом диапазоне пехоте было абсолютно нечем, кроме огня стрелкового оружия, которое не всегда могло справиться с данной задачей. Идея была очень проста. Специальная граната вставлялась в ствол самой обычной серийной винтовки и с помощью холостого выстрела отправлялась в сторону неприятеля. Энергии выстрела вполне хватало, чтобы метнуть боеприпас на несколько десятков метров. Винтовочные гранаты имели несколько основных типов конструкций. Они оснащались взрывателями ударного или дистанционного действия. Для стрельбы винтовочными гранатами на ствол оружия устанавливались различные насадки, а также специальные прицельные приспособления. Над совершенствованием винтовочных гранат конструкторы разных стран активно работали в период между двумя мировыми войнами. Этот вид оружия применялся и во Вторую мировую войну, но с ее окончанием он начал постепенно сходить со сцены. Главным минусом винтовочных гранат была невозможность использовать стрелковое оружие в штатном режиме до отстрела гранаты. После окончания войны для вооружения пехоты начали разрабатывать легкие гранатометы, которые очень быстро стали весьма серьезным штурмовым оружием. Первопроходцами в этой области были немцы. Они освоили выпуск специальных гранат для сигнальных пистолетов. В 60-е годы американцы создали ручной гранатомет М-79, конструкция которого напоминала обычное охотничье ружье. Его ствол переламывался, и в него вставлялась граната. М-79 имел деревянный приклад и специальные прицельные приспособления. Этот гранатомет и сегодня стоит на вооружении армии США. Американцы очень активно использовали его во Вьетнаме. Однако подобное оружие, хотя и обладало значительной огневой мощью, но имело ряд серьезных недостатков, главным из которых являлась необходимость в дополнительном стрелковом оружии. М-79 весил 2,7 кг и обладал довольно солидными габаритами.
поэтому бойцу было неудобно носить, а тем более применять его вместе с автоматической винтовкой или пистолетом-пулеметом. Решение этой проблемы витало в воздухе. В конце 60-х годов армия США заключила контракт на создание подствольного гранатомета для винтовки М-16. Уже в 1970 году опытная партия гранатометов отправилась во вьетнамские джунгли. Советские военные очень быстро узнали о существовании нового американского оружия и захотели получить на вооружение его аналог. Нельзя сказать, что до этого момента в СССР никто не занимался разработкой подобных гранатометов. Проект «Искра», например. Но особого интереса они не вызывали. Разработка подствольного гранатомета была поручена сразу нескольким конструкторским бюро, но все опытные образцы не имели требуемых технических и эксплуатационных характеристик. В числе разработчиков нового оружия было и Тульское конструкторское бюро, имевшее богатый опыт создания охотничьего и боевого оружия. Непосредственно гранатометом поручено было заниматься конструктору-оружейнику Телеше. Работу он проводил совместно со специалистами Московского государственного научно-производственного предприятия «Прибор». Результатом этого сотрудничества и стал подствольный гранатомет ГП-25 «Костер», принятый на вооружение в 1978 году. Однако массовое производство этого оружия было развернуто только в 1980 году, после начала войны в Афганистане. И в условиях реальных боевых действий этот гранатомет показал высочайшую надежность и эффективность. Устройство ГП-25 было предельно простым, с минимумом подвижных частей, так что и ломаться в нем было практически нечему. Бойцу нужно было просто вставить гранату в ствол, прицелиться и произвести выстрел. При этом стрельбу можно было вести и прямой наводкой, и по навесной траектории, поражая противников, скрытых за естественными преградами. Это было особенно важно во время боевых действий в горных условиях. Во время боя солдат мог практически мгновенно переключиться с автомата на гранатомет. Особой подготовки для использования ГП-25 не требовалось. Это оружие мог в кратчайшие сроки освоить любой боец. Гранатомет можно было использовать и в качестве средства огневой поддержки, и для различных штурмовых действий. Обладая сравнительно небольшой массой, около 1,5 кг, и габаритами 330 мм, гранатомет имеет прекрасную прицельную дальность стрельбы и отличную скорострельность. Из ГП-25 не нужно извлекать использованные гильзы, проводить манипуляции с затвором, что значительно повышает его практическую скорострельность и выгодно отличает от иностранных аналогов. За минуту боец может сделать до 5 выстрелов. Дульная зарядность и отсутствие гильзы – это однозначные преимущества советского гранатомета. Ну и это еще не все. В воспоминаниях воинов-афганцев тяжело найти хотя бы одно упоминание об отказе подствольника. Стандартный боекомплект бойца состоял из 10 гранат, размещенных в двух матерчатых сумках, по 5 штук в каждой. Располагались они по бокам туловища, что было весьма удобно и позволяло доставать гранаты практически в любом положении. Можно было взять дополнительный боекомплект. В этом случае количество выстрелов для ГП-25 увеличивалось до 20. Выстрелы ВОК-25 и ВОК-25П позволяли уверенно поражать вражескую пехоту на расстоянии до 400 метров. В 1989 году на базе ГП-25 была разработана улучшенная модификация этого оружия ГП-30 «Обувка». При его создании в полной мере учитывался опыт применения подствольных гранатометов в афганской кампании. ГП-30 получил новый прицел, который не требовал переключения по дальности. Вес гранатомета уменьшился на 200 граммов, а скорострельность увеличилась до 10-12 выстрелов в минуту. При этом следует отметить, что внешне ГП-25 и ГП-30 отличаются очень незначительно. При использовании подствольного гранатомета бойцу следует учитывать некоторые нюансы. С подствольником автомат становится значительно тяжелее. Так, например, масса АК-74 возрастает до 5 кг. Кроме того, центр тяжести оружия смещается вперед. Однако калашу это идет только на пользу. Утяжеленная передняя часть оружия не дает автомату так сильно козлить после выстрела, что повышает кучность стрельбы. Но в любом случае, стрельба с подствольным гранатометом имеет свои отличия, и чтобы привыкнуть к ним, нужна некоторая практика. Описание конструкции. ГП-25 – это однозарядный нарезной гранатомет, заряжаемый из дула. Оружие состоит из 3 частей – казенника, ствола с креплением и прицелом, а также ударно-спускового механизма. Для переноски гранатомета его обычно разбирают на 2 части – ствол с прицелом и креплением, а также казенник с ударно-спусковым механизмом. В комплект гранатомета также входит специальный резиновый затыльник для приклада и инструменты для очистки и обслуживания оружия.
Длина ствола ГП-25 составляет 5 калибров гранатометов 205 мм. Он имеет 12 правосторонних нарезов. Специальный подпружиненный фиксатор удерживает гранату в канале ствола. Ударно-спусковой механизм ГП-25 куркового типа, самовзводной. Спуск гранатомета движется прямолинейно. С помощью зацепа он оттягивает назад курок и сжимает боевую пружину. Затем курок срывается с зацепа и досылает вперед ударник, который разбивает капсуль гранаты. ГП-25 имеет флажковый предохранитель с двумя положениями, а также специальный механизм, который блокирует ударный механизм в случае, если гранатомет неправильно установлен на автомате. Фиксатор в стволе также связан с ударным механизмом, и если граната дослана не полностью, то совершить выстрел невозможно, блокируется ударник. Для удобства стрелка ГП-25 оснащен пластиковой пустотелой рукоятью. Прицельное приспособление гранатомета позволяет вести огонь прямой и полупрямой наводкой. Максимальная дальность как навесной, так и настильной стрельбы составляет 400 метров. Гранатомет можно разрядить при помощи специального экстрактора. Стандартным выстрелом для ГП-25 является ВОК-25, который изготовлен по безгильзовой схеме. Это означает, что и капсуль, и метательный заряд находятся внутри его корпуса, в донной части. Подобная схема позволила значительно упростить конструкцию боеприпаса, а также в несколько раз повысить скорострельность оружия. Граната имеет стальной корпус, под которым находится картонная сетка, способствующая рациональному образованию осколков во время подрыва. На внешней поверхности корпуса находятся готовые нарезы, которые придают боеприпасу вращательное движение. Именно с его помощью граната стабилизируется в полете. Граната оснащена головным взрывателем контактного действия с дальним взведением и самоликвидатором. На боевой взвод боеприпас становится на дистанции 10-40 метров от дульного среза. Самоликвидатор срабатывает через 12-14 секунд после выстрела. Кроме боеприпаса ВОК-25, ГП-25 может использовать прыгающие гранаты ВОК-25П и гранату «Гвоздь» со слезоточивым газом. ВОК-25П имеет специальный заряд, который срабатывает после столкновения гранаты с препятствием и подбрасывает ее на полметра-метр, и только потом срабатывает взрыватель. ВОК-25 имеет эффективный радиус поражения 5 метров. Характеристики. Калибр 40 мм, длина ствола 98 мм, количество нарезов 12, масса гранатомета 1,5 кг, длина гранатомета 323 мм, прицельная дальность стрельбы максимальная 400 метров, минимальная при навесной стрельбе 200 метров. Практическая скорострельность 4-5 выстрела в минуту.